Здравствуйте, дорогие любители французского языка и культуры. Bonjour, chers passionnés de la langue et de la culture française. Поскольку вы находитесь на педагогическом канале Freestyle кафедры романских языков имени Владимира Григорьевича Гака Московского педагогического государственного университета, мы будем говорить сразу на двух языках, французском и русском. Puisque vous êtes sur la chaîne Freestyle du canal pédagogique de la chaire des langues romanes de la MPJU, on va parler deux langues à la fois, le français et le russe. Сегодня в нашей рубрике «Почему так говорят?» мы узнаем, почему говорят и во французском, и в русском языках уйти по-английски, то есть не попрощавшись, незаметно для окружающих. Aujourd'hui, dans notre rubrique «Pourquoi dit-on?», on va apprendre pourquoi dit-on filer à l'anglaise, partir sans dire au revoir, partir sans se faire remarquer. Любопытно, что если русские и французы скажут о таком незаметно ушедшем человеке «он ушел по-английски», англичане наоборот произнесут «он ушел по-французски». To take French leave. Впрочем, как и немцы, französischen Abschied nehmen. Или испанцы, despedirse a la francesa. А также португальцы, sair a francesa. Il est curieux que si les Russes et les Français disent filer à l'anglaise, les Anglais, comme d'ailleurs les Allemands, les Espagnols, les Portugais, diront filer à la française. По одной из существующих версий, фразеологизм «уйти по-английски» появляется во время Семилетней войны, как ответ французов на английское язвительное замечание по поводу французских солдат, которые зачастую самовольно покидали расположение части. И тогда англичане стали говорить о таких солдатах, что они ушли по-французски. Нужно сказать, что в английской армии еще долго использовали это выражение, говоря о дезертирах. В отместку англичанам французы перевернули выражение и стали говорить «уйти по-английски». Selon l'une des explications, le phraséologisme filer à l'anglaise apparaîtrait pendant la guerre de 7 ans comme la réponse française à l'expression acerbe employée par les Anglais pour désigner des soldats français quittant sans autorisation des unités militaires. Les Anglais en disaient filer à la française. Dans l'armée anglaise, on a même longtemps utilisé cette expression pour désigner les déserteurs. Or, les Français ont inverti l'expression et se sont mis à dire filer à l'anglaise. По другой версии, выражение возникло на основе архаичного глагола «anglaiser», означавшего «воровать». И таким образом выражение «filer à l'anglaise» в своем прямом значении описывало то, как незаметно вор покидает место преступления. По аналогии, заметим, появляется и выражение «partir comme un voleur», «уйти как вор». Selon une autre version, l'expression proviendrait de l'ancien verbe anglaiser pour dire voler. Par la suite, on aurait utilisé filer à l'anglaise pour désigner la façon discrète dont part un voleur qui vient de faire son coup. Par analogie, on a aussi vu apparaître l'expression partir comme un voleur. И последняя версия происхождения фразеологизма filer à l'anglaise во французском языке говорит, что в XVI веке англичанином un anglais называли кредитора, от которого должник убегал, не попрощавшись, буквально filer à l'anglaise. Parmi d'autres explications, au XVIe siècle, un créancier était appelé un anglais, et on imagine bien le débiteur filer à l'anglaise lorsque son créancier était dans les parages. Итак, какую бы версию вы ни предпочли, фразеологизм filer à l'anglaise, уйти по-английски, популярен и сегодня как во французской, так и в русской языковых культурах. Au revoir et à très bientôt!